Да? да? Так, ребята, кого я... Да. Так, подходите. Максим. Да. Так, Тимур. Да. Да. Андрей. Где да. Тимур? Юля. Так. Да. Юлечка. Такой стишок? А давай сейчас мы развернемся к нашим родителям и скажем громко-громко. Так. Как тебя зовут? О, так а чей ты мальчиш? Так, становись сюда, Андрей. так, сюда, так, становись вот так, так. А тебя как зовут? Так. так, так, хорошо. А вы, ребята, присаживайтесь на свои места. Так, ну что, ребята, давайте громко и красиво рассказывайте. Рассказывайся на свое место. Так. Так, Тимурчик, рассказывай. Молодцы. Это тебе. Так, теперь ты, Андрюш, рассказывай. рассказывай. Молодцы. Уточка, держи. Молодцы. А теперь, ребята, все хотят поиграть. Не слышу. А еще громче. Подходите ко мне. Подходите ко мне. Так, все становимся в кружочек. Так, так, так. Все стали в кружочек. Давайте мне ручки свои. Так, все стали в кружочек. Я приготовила для вас сюрприз. В этом мешочке да, лежит волшебный парашют, который умеет делать хорошую погоду. У нас сейчас хорошая погода за окошечком. Хорошая погода? Да? А солнышко есть? Нет. Нету солнышка. Теперь этот парашют нам поможет делать хорошую погоду, чтобы солнышко вышло все беремся за края парашюта. Так, берем вот так, как я. Ребята, можете свои самолетики положить на стульчик? Ну хорошо. Так, теперь вот так сделали шире круг. Шире, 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 вот так. Давайте туда чуть-чуть подвинемся. Вот туда. Так. Очень красиво, да? Итак, ребята, стоп. Расскажите мне, какой ветер у нас бывает? Какой ветер бывает? Сильные, ураганы бывают, Вот, правильно, <свечный> еще бывают ураганы. Это самый-самый сильный ветер, да? А, нет, а свет. А, свет, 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 свет. Правильно, правильно. А как сделать так, чтобы ветра не было? Для этого нам нужно натянуть парашют. Вот так натянули его. И вот так ручками чуть-чуть, чуть-чуть, так -чуть. это сильно, это сильно, еще легче вот так хорошо ветер начинает усиливаться и мы делаем вот так еще сильнее, еще, еще, еще сильнее да а теперь ручки вниз вверх самый самый сильный ветер, как он называется? Ураган, правильно. А теперь, ребята, ребята, внимание, когда я скажу ураган, мы все поднимаем парашют наверх и прячемся под него от урагана. А ну-ка, давайте ураган. Все, все должны спрятаться от урагана. Все Так, молодцы! Умнички! Так, теперь выходим! Так, выходим, выходим! Молодцы! Выходим с нашего парашюта! Держимся за края и продолжаем делать хорошую погоду. Итак. Солнышка у нас нет. Стоп! Солнышка у нас нету? Нету солнышка? А ну все посмотрели, нету? А еще громче не слышу. А еще. Молодцы. Так. Стоп. Осторожно а сейчас улетит. Держи. Так. И тут вдруг начинает дуть ветер. Так. Так, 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 так. так. А еще сильнее. Так, молодцы. А еще, еще, еще. И тут вдруг начинает. Тут еще сильнее ветер. Снимай ручки вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. И тут начинается ураган. Все прячутся. Так. Да. Молодцы. Так, выходим. Молодцы. А давайте я мне парашют. Так, а сейчас я хочу брать.